Евгений Олегович, расскажите нам, в аптеке такое невероятное количество лекарств, теряешься. Я и Что сам делать? теряюсь, Лиза Васильевна. Я должен вам заметить, что вообще приход к доктору по поводу кашля – это чуть ли не главное, чем занимается детский врач. Поэтому давайте проанализируем, с чем же люди все-таки ходят. Чего они хотят от врачей, когда кашляют. К вам приходил на прием продюсер документальных фильмов канала «Интер» Дмитрий Овечкин. Мы говорили о кашле с ним, Да, как, да. впрочем, и всегда. У нас с февраля месяца практически всю зиму Ребенок кашлял. кашляет. Кашляет. Смотрите, но мы ведь с вами прекрасно понимаем, что кашель не является болезнью. Да? Кашель – это симптом болезни какой-то. Да? То есть мы, собственно говоря, не лечим кашель. Мы должны понять, что если ребенок полгода кашляет, да, то значит полгода ребенок болеет какой-то болезнью, да, которая сопровождается кашлем. Отсюда вопрос, а какой болезнью ваш ребенок уже полгода болеет? То есть если же мы не знаем болезни, мы же не можем вылечить ее симптом, правда? Избавиться от него. Вопрос к маме, к папе. А чем же вы болеете полгода? Что подрывает иммунитет ребенка, Нет, не вызывающий иммунитет, кашель? Нет? Дим, не иммунитет. Чем мы Вопрос в болеем? другом. Какая болезнь сопровождается кашлем? Что такое кашель? Почему он бывает? То есть в легких вырабатывается избыточное количество слизи. Да. И организм, вот кукла у нас не кашляет, у нее ничего не вырабатывается, да? Вот. Так вот, в легких вырабатывается повышенное количество слизи, и от этой слизи организм избавляется посредством кашля. Да. То есть есть какая-то причина, из-за которой в легких вырабатывается много слизи. Причиной этой может быть инфекционные болезни и аллергические заболевания. Да? То есть это либо вирус, либо бактерия, либо аллерген. Либо неудовлетворительные свойства воздуха. Ну, например, в комнате жарко или пыльно, и ребенок все время кашляет, освобождается от этого. То есть вот поэтому прежде всего мы должны подумать, привлечь докторов и поставить диагноз. Что это у нас такое? Тогда у нас с вами возникнет алгоритм лечения. Лечение. Обратите внимание, ребята. Вот смотрите, мы произносим сплошь и рядом такую фразу. Избыточное количество слизи, да? От которой организм избавляется. И теперь вы должны понимать, а вот представьте себе, в организме много слизи в легких, а мы назначим лекарство именно от кашля. Смотрите, от кашля, которое убирает кашель. Что произойдет с этой слизью? Она будет оставаться. Она будет накапливаться в легких. Да? Если эта слизь нарушит движение воздуха в легких, потому что ее накопится много, то там осядут бактерии. И что возникнет? Осложнение. Осложнение, которое называется словом воспаление легких. То есть если мы дадим лекарство от кашля, то станет хуже. Есть другая группа лекарств, которая называется отхаркивающие лекарства. То есть что эти лекарства делают? Они увеличивают количество слизи, увеличивают. Но слизи это такая жидкая, ее легко откашлять. Но давайте подумаем, у ребенка избыточное количество слизи. А мы назначим отхаркивающие средства. Что произойдет? Он станет кашлять еще больше. Да? То есть получается, что все-таки главное в лечении кашля – это то, что ваша мечта, мечта людей о золотой таблетке в лечении кашля, она тупиковая. Самое опасное, что только может быть в лечении детей, это назначить ребенку одновременно лекарство от кашля и отхаркивающие средства. Понятно, что если, не дай бог, одновременно вы дадите лекарство, разжижающее мокроту и, естественно, увеличивающее ее количество, и плюс отключите кашель лекарством, то вы практически с огромной вероятностью получите что? Ухудшение реальное. То есть сами себе риск осложнений увеличите. А дети имеют главную особенность, и вот на это вы должны обратить самое принципиальное внимание. Почему с кашлем у детей ситуация обстоит намного хуже, чем с кашлем у взрослых? Потому что
когда ребенок кашляет, очищает легкие, то у него работает так называемая дыхательная мускулатура. Сокращаются мышцы, которые выталкивают вот эту слизь. Так вот, принципиальная особенность детей, именно детей, состоит в том, что их мышцы дыхательные намного слабее, чем мышцы взрослых. Поэтому мокроту откашлять детям намного сложнее. Поэтому, когда мама принимает отхаркивающие лекарства и кашляет всю ночь, это ее проблема. Ничего здесь страшного нет, кроме того, что маме не до папы. Да? Ну, а вот когда ребенок принимает отхаркивающие средства, то очень часто он просто не в силах откашлять ту дополнительную слизь, которая вырабатывается. И мы, используя эти лекарства, не только создаем бессонную ночь, но и приводим к тому, что утром мы вызываем доктора, потому что он же всю ночь кашлял, а доктор говорит: хрипы. Хрипы. А хрипы это не потому, что болезнь такая, а потому что мы вовремя помогли. Поэтому надо понимать, что отхаркивающие средства это не простенькие безрецептурные лекарства, которые мама с папой назначают. Это лекарства, которые требуют обязательного участия доктора. Вот смотрите, у ребенка влажный, продуктивный кашель. Молодец. Молодец, смотрите. Да? Почему? Вот что с ребенком происходит? Ваш ребенок вот сейчас, перемещаясь, Ульян, Да, она иди ко немножко мне. побегала Иди и- ко мне, котеночек. Иди сюда, зайка. Иди ко мне. Вот обратите внимание, у этого ребенка текут сопли. Да? Так вот, сопли у детей сплошь и рядом текут не только сюда, вперед, но и назад, по задней стенке глотки. И когда они в глотке накапливаются, то что с ребенком происходит? Он кашляет. Дорогие друзья, спасибо, что вы с нами, и будьте всегда в курсе последних наших новостей. Подписывайтесь на наш канал в YouTube.